Someone help! Easy now. Not in the habit of murdering priests in need. No priest! I'm a deacon! Just 2 months out of seminary. On my first mission. It wouldn't be right to kill a deacon on his first mission. Oh my, your eyes! Yellow and those pupils. Aye, I've read about this! You're a witcher! Well, clearly no feral cat or grass snake, so... In point of fact, a grass snake's pupils are circular, not slitted. But never mind that. Please help me. If they breach the gate, a pestilence will be upon us. All right. But got a question first, priest. How's a witcher fight a plague? I misspoke. Not the plague, its source. The devil's pit, this mine, has long been used as a... Well, a place to sequester the hopelessly sick. An isolated haven for the afflicted. A den to die in. Believe those are the words you're looking for. I'm not proud to admit it. But how else is the Scarlet Fog to be withstood? An incurable pestilence that spreads with the fury of wildfire? Sorry, no comparison. Not about to sympathize. Getting tossed in a hole, left to slowly rot and suffer? Now there's a fate I can pity. You would leave the plague-stricken to infect their kin, neighbors? They'd die all the same and take others with them. The Church seeks to protect the unafflicted. What's done is done. Now where do I fit in? Deep within the mine, lies a salt cavern, haunted. Someone, that is, some thing, lurks there, so ancient records show. A spirit that breeds pestilence and whispers in the dark. Alas, a band of deserters has seized the pit. They butchered the afflicted. I was sent to urge their departure. Should they force open the mine's gate, descend into its depths? We'll have more than just Catriona to stop. Let me guess. Your warning. Deserters didn't take it to heart? If only. They slew my retinue. I alone escaped. Please, you must help. I've coin to offer. They must be dealt with. The bandits. And this... this vile spirit. Stakes are high. Can't deny it. Hope we can agree on a fair reward. So long as you see what I have now as fair. Oh no. Too much. Far more than my stipend from the church's coffers. Very well, agreed. I'll need to take some from my own purse, but I believe you're worth it. So be it. I'll help. And you wait for me here, coin in hand. Of course. Under the circumstances, I can't imagine how it might be better spent. Ah, the key. It unlocks the gate to the mine. Eternal fire guide you, Witcher. Yeah. Knock yourself out, Eternal Fire. Farewell. Рана жреца, резанные и колотые раны от мечей. Дезертиры, что ли?
сука! Я отпускаю! Ты хоть раз с ведьмаком дрался? Записка? Рецепт микстуры из ласточкиной травы. Надо поискать там, где он сказал. Помоги мне, прошу тебя. Звучит вполне искренне. Но не исключено, что это ловушка. Медальон задрожал. Надо осмотреться. Тут пригодится магический светильник. Нет, не туда. От костей исходит какая-то недобрая энергия. Может, из-за духа? Ха-ха!
засохло. След кровоточивой лихорадки. Стольню направо. Да, там ты меня найдешь. Одно из существ, о которых писал Рейнольд. Еще один знак. Меня кто-то направляет?
уже еле держусь. Поспеши! Бей соляные сталагмиты! Выпусти меня! Разбей соляные сталагмиты! Выпусти меня! Наконец-то! Спасибо тебе, ведьмак! Ты не Рейн. Неужто догадался? Жаль, только поздно. Заключи нас в Ирнак и выгони его из моего тела! Мор набирает силу! Скорее! Соедини Ирнак и Ар! Арт.
восстанавливаться! Рейнальд умер несколько веков назад, но тело не разложилось. Очевидно, это заслуга духа. А, никогда не видал такой брони. Медальон странный, с головой волка, но плоский. Наконец-то Осмунд кого-то прислал. Видимо, боги услышали мольбы из этого проклятого места. Благодарю тебя за помощь. Даже не верю, что освободился. Иногда я уже не понимал, кто я. Рейнальд или Красный Мор. То ли оба сразу, то ли ни тот, ни другой. Не стоит благодарности. Только ты ошибся. Меня прислал не твой друг Осмунд, а жрец Вечного Огня. Как вообще получилось, что в тебя вселился Красный Мор? Эти сектанты наняли меня, чтобы я избавился от него. Но при первых признаках одержимости эти трусы просто взяли и заперли меня в шахте. А ведь могли бы прислать экзорциста, послать за другим ведьмаком, да что угодно. А эти бедняги, которые просто умерли тут, в штольнях, брошенные сюда во славу Вечного Огня. Да, я их видел. Моровому духу повезло, что ты сюда спустился. У кого не было ведьмачьего иммунитета к болезням, те его недолго выдерживали. Ишь, какая судьба шутница. Мне пришлось собрать всю волю в кулак, чтобы его удержать, пока я не заточил нас в этой пещере. До меня он вселялся в больных, но быстро уродовал их и губил. Они превращались в остервенелых бестий, да еще и умереть не могли. Так все эти факелы, голоса, это был не ты? Ты еще спрашиваешь.
Мор хотел заманить тебя сюда. А я был так слаб, что даже не замечал тебя. По крайней мере, сначала. Кто ты на самом деле? У тебя медальон с головой волка, но не такой, как мой. И что же? Я придумал, каким он будет, и сам его изготовил. Как любой ведьмак в Каэр-Морхене. Завидую твоим умениям. Я свой просто получил от наставника. Как любой ведьмак в Каэр-Морхене. Может, в твои времена все было иначе? В каком году ты пришел сюда, в чертову яму? В 970-м. Или 80-м. Черт, да не помню я. О чем не подумаю. Все как в тумане. Рейнольд, это было больше 300 лет назад. Больше 3... Нет. Нет, ты чего? За мной прислали бы кого-нибудь лет через 5. Ну, может, через 10. Осмонд бы меня нашел. Твою мать. Мне очень жаль. Раньше Красный Мор уже пытался прикинуться ведьмаком. Откуда мне знать, что ты и есть Рейнольд? Спроси меня о чем-нибудь, что может знать только ведьмак из Школы Волка. Давай, не тяни. А ты точно из Школы Волка? Твой доспех немного напоминает наш, но цвет, накладки и вертикальные полосы. В Каэр-Морхене мне всегда поручали клепать снаряжение. Говорили, у тебя золотые руки. Эти доспехи я доделывал уже на пути. Они должны были стать образцом для всей школы. Только их никто не увидел. Ты их сделал сам, без мастерской? Похоже, не тот путь ты выбрал. Мог бы сделать себе имя среди бронников или хотя бы портных. Осмунд тоже придумывал, как улучшить этот доспех. Он все записывал. Мы собирались вместе поговорить об этом в Каэр-Морхене. Хотелось бы верить. Чем докажешь? Обыщи мое тело. В левом кармане рубахи найдешь чертежи. Можешь забрать себе. Духов тебе больше нет, но ты, кажется, раздражен. Надо убедиться, что ты уйдешь с миром. Иначе я стану тем, на кого наш брат обычно охотится. Что ж... У меня осталось одно незаконченное дело. Помоги мне с ним. Тогда я обрету покой. Или можно сжечь твое тело на погребальном костре, как положено. Чтобы я ушел, не примирившись со своей судьбой, в боли и горечи. Этого ты мне желаешь, брат. Как я понял, тебя прислал жрец. Приведи его сюда. Хочу с ним напоследок поговорить. Прости, я не стану рисковать жизнью мальчишки. Ты слишком долго был один на один с Мором и со своими мыслями. Я отдал все, чтобы спасти других. Думаешь, я теперь все перечеркну и брошусь на этого твоего монашка? А ты думаешь, что один разговор с этим моим монашком дарует тебе покой после 300 лет кошмара? Тогда просто сожги мое тело. И поскорее. Обойдусь и без погребального костра. Жаль, что все так заканчивается. Делай, что должен.
Дело сделано. В шахте больше нет заразы. Слава вечному огню! Какое облегчение! Осмелюсь спросить, что ты нашел? Царапины от ногтей на стенах, тела людей, умиравших в муках, и дух Красного Мора, родившийся из их страданий. Жрецы заперли больных в шахте и бросили подыхать. Обрекли на страшную смерть. Нет. Нет, ты, наверное, что-то перепутал. Мои братья никогда не нарушили бы предписаний. Я почти уверен, что они пытались помочь. Пытались, да не совсем. Они сначала наняли ведьмака, а потом замуровали в шахте и его, и всех, кто там оставался. За твою помощь я благодарен, ведьмак. Но злые силы затуманили твой разум. Вечный огонь всегда освещает верный путь. Не хочу рушить твою картину мира, но огонь по природе уничтожает. Свет — это приятное дополнение. Может, эти люди умерли как-то иначе? Приор наверняка сможет найти объяснение. Вот твоя награда. Спасибо тебе. Прощай, жрец. Если я найду заметки Осмунда, о которых говорил Рейнет, можно будет доделать доспехи. Надо зайти в библиотеку в следующий раз, как буду в Каэр-Морхене.